Всем привет, с вами канал Victoria Famous, и сегодня буду снимать обзор на домик для животных. Но если честно, это я сейчас у сестры, и поэтому вот, что есть, с тем я и снимаю. Вот. Кстати, вот наш Бартоломей. Вот. Так, переходим к обзору. Такой вот домик. Тут он выглядит вот так красиво, а там... Как же вам там показать? Вот так сделаем. Вот. Вы извините, что он пыльненький чуть-чуть, просто его давным-давно не вытирали. Такой вот домик. Кстати, вот там сидит птичка. Здесь просто вы, наверное, не обратили внимания. Сейчас. Да, птичка сидит розовенько, просто он что-то отсвечивает. Вот, начнем вот отсюда. Вот тут находится улица у них. Ну, двор. Тут у них стоит машинка, мотоцикл и скейт. Вот. Заходим в дом. Но, если честно, вот это вход. Ну, я так сделала. Вот. Это такое тут одеяльце. Ой, не одеяльце. Коврик такой постеленный. Вот. Это у нас тут собачки стоят всякие разные. Вот отсюда сейчас начнем. Такая вот собачка здесь. Живет это из-под свитбокса собачка. Вот еще из свитбокса Doggywood собачка, но это не мои, это мои племянницы все. Вот. Здесь у нас принцесса Каденс, по-моему. А, нет, принцесса Луна. Луна. Это принцесса Луна. Там я ошиблась, извините, если что. Еще есть вот такая вот пони. Но она не из My Little Pony, просто пони такая. Еще есть такая вот пони. Вот. А там у них, там у них как бы игрушки, коврик. Вот. Она стоит вот здесь. Здесь у них находятся картиночки такие настольные. Вот, блин. Вот одна у них, вот вторая картиночка. Это как быть у них платьишко такое, но оно налезает только на мой палец почему-то. Вот, только на мой палец налезает. Тут у нас такой замочек. Ну, я не знаю, зачем он, это я сама так сделала. Ну, я потом все уберу. Вот. Там вот у нас ложечки такие маленькие, две лежат ложечки. Ой, одна вот такая вот, беленькая ложечка. Вторая вот такая вот золотая, это денежная ложечка. Не знаю, вы видите, вот денежная ложечка. Я их решила положить вот туда. Тут у нас, так, поехали дальше. Тут мы уже все показали. А, кстати, вот там тоже есть картинки с поняшками. Вот там тоже, вот тут у нас тоже такая поняшка. Она смотрится в зеркало. Вот тут, кстати, зеркало. Тут поняшка наша. Вот это люстра. Она должна, по-моему, крутиться. Ну, я не знаю, она не крутится. Я ее кручу. Тут окошечко, тут столик. Сюда можно что-то либо поставить. И тут еще одна поняшка. Она идет как брелочек. Ну, она и стоять, в общем-то, умеет на двух ножках. Там вот такие вот окошечки. Вот тут как быть столик, чтобы можно было что-то поставить. Подставочка такая, как балкончик, подоконник. Вот это у нас гонщик. Я вам его показывала в моих старых видео. Это у нас... Я не знаю даже, кто это, но это кто-то. И робособака. Ой, вакса падает. Вот такой вот был у нас обзорный домик. С вами был канал Victoria Famous. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. И всем пока-пока.